Друзья, всем привет! 8 сентября на календаре, раннее утро, 8 часов. Сегодня были первые заморозки. Была минусовая температура, потому что вон, сейчас вам покажу, лед. Появился первый лед. Вот он. Вот это первый лед. Первые заморозки. Как бы самое время убирать урожай. Соседи уже убрали больше недели, 2 недели назад, наверное. Все в шоке. В общем, такая тенденция у нас в деревне, да и, наверное, везде так. Стоит только кому-то весной, скажем, вспахать, посадить, все судорожно начинают пахать, сажать. Быстро, быстро, быстро. Как так? Кто-то уже посадил, а у меня еще картошка не посажена. Так же и осенью. Все на мандраже. Вот сентябрь подходит, погода хорошая, а вдруг дожди будут, вдруг еще что-нибудь. И пофиг, растет, не растет, картошка начинает судорожно. Кто-то кому-то начинает собрать, не дай бог. Все. 1, 2, 3 начинают судорожно собирать картошку. Хотя картошка еще вон растет, полный рост. Так и вот сегодня, вроде бы 8 сентября, вроде бы и пора собирать картошку, но она действительно растет. Вот один сорт. Тут у меня вишневая чеченская картошка. Средний сорт красноглазка, красный сорт. Все растут, все ботва зеленая. Стебель день ото дня становится толще. И чем толще стебель, тем крупнее будет картофель. Как бы все жалуются на урожай. Мелковата картошка. Прошлый год была крупнее. Ну да, было сухо. Сейчас пошли дожди. Сейчас она набирается силы, картошка. Сейчас она крепнет, сейчас она растет. Зачем ее собирать раньше времени? Так вот, в планах было сегодня у нас... Все-таки жена тоже вся на мандраже. Говорит, давай начнем собирать, пока погода, пока то да сё. Я говорю, нет, нет, нет. Пусть пока растет. Тем более вчера поступил звонок от Ивана Григорьевича. К нему приехали родственники. Их 3. Геннадий, давай съездим на рыбалку. С одной ночевочкой. Ну как я могу отказаться от такого предложения? Тем более с Иваном Григорьевичем давненько уже мы не были на рыбалке. Не выезжали никуда. Всем друзьям на канале отвечал, что Иван Григорьевич появится на канале только, скорее всего, на первый лед. Но вот выпала такая возможность. Где-то через полчасика подъедут Иван Григорьевич с родственниками. И мы выезжаем на рыбалочку с ночевкой. Сегодня рыбачим, переночуем в избе. Завтра и послезавтра мне уже на работу. А с воскресенья, вот я так думаю, можно будет уже и приступать к уборке картофеля. Как мы видим, все приготовлено. Двор аккуратно пострижен. Все убрано, все чистенько. На клумбе у нас остались только георгины. Бутончики набухают. Но не знаю, успеют, не успеют зацвести, так как уже поступили первые заморозки. Там вот они цветут. Там вот дальше, там вот возле неразобранного сарая, до которого руки пока так и не доходят. Вот они. Здесь цветут. Цветут они также вот здесь. Вот они, вот они, вот они. А на клумбе пока что-то не хотят. Ну и ладно. В общем, заболтались, друзья. Все, готовимся. В принципе, все уже приготовлено. Пила, снасти, мордасти. Сейчас поеду, приготовлю лодку, потому что Иван Григорьевич хочет выезжать на своем моторе, на Тахацу 18. Так что пойдем, вычерпаем пока воду, приготовим воду. Вода начала прибывать, прибыла уже сантиметров на 20. Все-таки дожди дали о себе знать. Ну, надеюсь, что-нибудь да поймаем. Так что встречаем гостей и готовимся к рыбалке. Погнали. А вот и наши гости. Здравствуйте. Андрей. Геннадий. Никита. Геннадий. Здорово. Григорьевич. Мое почтение. Давно тебя уже ждались на канале. Говорит, где Григорьевич? Я говорю, ждите первый лед, будет на первом льду обязательно, 100%. Работы очень много. Так что первый лед еще не наступил, а Григорьевич уже здесь, тут как тут. Да, наверное, будет скоро лед. Скоро. Сегодня лед на ведре был у меня.
здесь Да. на крыльце ведре был первый лед. М. Уже все, Вот. заморозки были. Значит, лист пожелтеет, спадет лист с березы. Всё, пойдет везу. желтеть, да. Везу свой мотор обратно на ремонт. Отправляю с Костей, с товарищем у Романа Друган. Едет в Ухту, чтобы самому не мотаться. В общем, отправляю транспортной компании туда, откуда он приехал. Пусть смотрят, пока на гарантии. Дай бог отремонтируют или поменяют, может, что. Так, а вы немного подождите. Буквально 10 минут туда-обратно и поедем. В принципе, ты пилораму знаешь, наверное? Да. Или не знаешь? Или опять не туда заедете? Знаю. Где мы обычно разгружаем. Слева вот стоянка, Да, справа это да. спуск. Да. Можете пока потихоньку разгружаться. У вас что, ПВХ-резинка, да? Да. И мотор какой? Гладиатор. Гладиатор. 9. Девятка, да? Можете пока надувать, там спускаться, это, чтобы время не терять потом. Мы-то на дамбе все. Да. Все, в общем, встречаемся на дамбе. Так, тебе надо, Лена, Все готово, да? надо загрузить мотор тебе. Да. Подожди, давай Там, порешаем. да? Давай порешаем. Нет, вот на дамбе у меня лодка здесь. Ну, Будем думать сейчас, будем грузить или не грузить. а что, думаешь, на веслах приедешь? Нет, не на веслах. А Думаю, может на нем поедем или что? Или будем перегружать. Сейчас я тебе покажу это. Сейчас посмотрим сначала, что за техника. Новый, да, мотор? Нет, 2 года. 2 года. И как? Вообще проблем нет. И стоит сейчас он где-то 86, да, наверное, Ну, я 82. где-то около сотни его видел. Что-то. Но они сейчас 86. Вообще они- подешевели, да. Да, подешевели. Что Я ты говорю, купил новый? У меня сейчас ремонт Сузуки обошелся 80 тысяч Ну, примерно. зачем Этот Капремонт. комплект купил бы лодку. новый? 70 тысяч. А, с рук? Ну, годовалый. Ну. А что за лодка? 150. От аккумулятора? Я да, этот. Качаю так, потом подкачиваю. Вот так вот, лодка с мотором 70 тысяч. У меня ремонт просто мотора 80. Надо думать. Вот, я тоже хотел такой, думал, но не знаю. Не, просто удачно попало. Гладиатор, наверное, один из самых дешевых. И, кстати, по надежности не уступает этим японским Так он, моторам, это, получается. Он же под пятнашку. Ну, тем более. Так что следующий мотор у нас будет гладиатор. Считай, так 9,9, но под пятнашку. Я сейчас прокатился на этом, на Меркурии четырехтактном тоже. Но у него ценник-то 300 уже, наверное, блин. Он работает так. Так, ну что будем делать? А у Григорьевича мотор в машине, да? Нет, вот В тележке. выложил. А уже выложил. Да. Вот, это у Григорьевича. Хвостик приделал, нет? Перо или так без пера Ну, ездит? все сделал. Перо припаял? А, нет, зачем? А, так? Да, же вот. Тут я поставил заклепку. Все. Так, ну ладно, сейчас пригоню сюда лодку с мотором, и там уже точно порешаем, да? А у тебя там мотор, что ли, на лодке? С мотором, да, лодка с Ага. мотором. Я и говорю, может не на нем. Вот сейчас пойдем, покажу я, сколько у меня бензина осталось от этого. Ну, вон 20 литров есть. И Не, нам хватит 20 литров до скаляпа, и еще и поедешь это. Тут мы порешили, блин, я останусь, ты поедешь хоть на моторе. куда останешься? Ну, в пятницу я не поеду. Мы останемся с ребятами. А, еще ты? на одну ночь. Да. А ты поедешь на работу? А потом в субботу субботу. обратно, да, пойдем? Да, а в Ну-ка, на, субботу держи. приедешь. А улица зима. Григорьевич вон оделся по-зимнему уже. Ну, не полностью зима. Начинается только. Наши друзья все уже учесали, вон, даже не видать. Пока мы собирались, пока отвезли автомобиль. Ну прощай, Попчинский берег. Вернемся Да, завтра, прощай, послезавтра. любимый город. О, не завтра, он может сегодня. Погнали. Все, чадо. Это вам не Сузуки. Это раз. Да, это нам не Сузуки, это Тахацу 18. Сейчас дадим жару.
запах едут. Что, поехали, выгружаемся сначала. Григорьевич, с приездом. Благодарствую. Смотри, гладиатор-то не намного и отстал, да? Ну да, ну что, он пятнашка. Раздушено, да? Да. Он на 3 силы всего, а лодка лепчена. С приездом, да, здесь глубоко возле берега. Глубоко, да? Да-да-да. Здесь нормально, тут сразу глубина идет. Да? Не нам... Да не, сейчас пойдем выгружаться. Это да? Да-да-да. Вот и прибыли именно на место. Теперь это все дело хозяйства надо выгрузиться, Да. перекусить, отметить приезд и вперед. Обязательно чаепитие. Чай. Обязательно, да беспременно. Ну здравствуй, избушечка. У нас опять обновление, привез холодильник. И можно вот, чтобы продукты не портились, все держать в холодильнике. Да. И мыши не поедят, и все. Особенно спиртное, оно, Да, чтобы не портилось. Чтобы не портилось ни в коем разе. Тут все нормально. Как оставляли, все так и есть. Никого не было. Медведь не приходил. Медведь, слава богу, не приходил. Все. Все висит, все на месте. Так что все хорошо. Скоро будем кушать. Скоро нас покормят. Чуть утеплили, да. Тоже. Тут утеплили картонками крышу, там потолок. Немножко картонками, что было степлером, это все. Что это? Веранду. А Кирилл, сколько там градусов? Щелкало? Не, слева Цельсий. Вот слева, смотрю, 5 градусов пока. А, 5 градусов? Я понял, 45 градусов. Не, Утром 2 было. У тебя что-то, Ну, мне кажется, минус теплее был у намного нас. сейчас. А? Минус был у У нас. нас плюс 2 было. Так мы и на севернее живем-то. Я знал, что будет холодная ночь. Я вечером говорил Вале, убери помидоры. Она убрала. Мгм. 1,5 ведра, короче, убрала. Потом говорит, да, уже темно там. И половина оставила. Еще, Я говорю- еще вырастут. Да, я говорю, ладно, пусть растут. Стаканы очень большие. Я не знаю. Надолго хватит. Это- Там дежурный. Мы сегодня, наверное, рыбачить не будем. Будем... Ну, пока ты размеришь вот это, еще А, день будем пройдет. А ты Что это? это? Ну, Крис, больше Половина. половинку? О, видишь, Так, вон. ему половинку. Так. А если с этого половинку, так что это будет? У меня Кирилл, почему-то 3 стопки раньше было. Сейчас, видишь, 2 Ты почему. еще это, Чё? друзьям налей. Другам. я им на бульки, По булям, да? 3 булька для счастья. Это вам вот сюда. Да, другану. Так, это Ну, я, Чайковский. ладно, себе тоже отмерил. Это дичь, Федя, дичь. Да. Косач, который косо смотрит на нас. Так, это вам. И хлебушка, наверное, еще надо, да? Так, хлеб где-то тут. Так, ну что,
Ну что? Самые стопочки, самые. А нянь. Вот хлеб. А. Ну что, Иван Григорьевич, слово с тебя. О, ну вот. Я говорю, это, режьте пока. Я говорю, так, Господи, благословите нашу рыбалку и помогите. Вот. Мы начинаем, конечно, отмечаем Андрюшин отпуск. И у Никиты тоже. И у Никиты. Пусть ребята отдохнут, как им хочется, а не как. Это нам, пенсионерам, отпуск бессрочный, да, Да, получается? у нас отпуск, мы когда хотим, тогда отдыхаем, когда хотим, тогда работаем. Ну, как работать-то не очень хочется. Помните, помню. Ну, давайте, дай Бог вам Помню, здоровья когда отпуска дождешься. и хорошего О, это красота. отдыха. Будьте Давайте. здоровы. Будьте здоровы. Хорошо пошла, как отпуск. Так, пробуем дичь. Федя. Ух ты. Ляжку. Хотел ляжку отхватить. Блин. Поделиться надо. Лена. Ляжкой. А я возьму, ешь. Пол ляжки. Так я же половину взял. Я грудинку. Это плохо. Там одно мясо. А я люблю кости голодать. А ты какого бажика? В эту курю заезжаю, смотрю, куда сеточку поставить. Его бажика на лодке едет. Ну что, Геннадий? Ясь-то попадает? Нет. Я говорю, я тебя что-то не видать, говорю, вот сишки, говорю, пару сеток поставил, говорю, сишки попали. Сига не надо, у меня от него изжога. Он такой, да. Сумеет в каждом слове шуточку такую подковырку найдет. Ну, а? Он знает, что не попадает в сиг. Не, попадал. Ага. Тот раз. В шпан-курье? Не, здесь, в этой куре. Мгм. Когда сишки, ну, сколько? Сеток 5, наверное, стоял. Ну, тут длинную не поставишь, сразу мотором проезжает. Ну, видишь, все равно по моторкам это проезжают по сетке. А так возле берега ставишь и попадало сишки, такие средненькие сишки. Ну, когда 3, когда 4, когда полкилограмма, когда ведерочка, пол-ведерочка, в смысле. Попадало. С Ромкой проверяли. Это уже когда, года 3 назад, наверное. Сейчас должен подниматься сиг. Вот вода Ну, вода прибыла, конечно, рыба Сейчас сейчас и это... Нельма даже может попасть. Не знаю, может быть маловато еще. Хотя, что мало, она... Я ездил в Митрофан де Кост, когда межень была мелкая вода. Вот я думал, здесь у нас река мелкая. Вот там вообще, А ниже Мирного, вот оказывается, река-то и мелкая. Я там там вообще широко и острова, песок. везде. широко, песок, острова, и можно в сапогах речку перейти, она широкая. Да. А где сам Митрофан, получается, она узкая, как Мылва примерно, река. Там был, да. Как Якша, вот Печора, она узкая и стремительный уже поток такой идет. Но я не думал, что я думал, у нас мельче нашей реки уже нету, а ниже, Нет. оказывается, еще меньше. Блин. Тут у нас еще Какие узко там судоходства? Тут на лодке не проедешь нигде, блин. Вот. Сильный то от берега к берегу. Лена говорит, летом, блин, воды мало. В этом году, да, тоже писали в комментариях, говорит, у нас даже, говорит, это в Устельме, говорит, воды мало. Чего ж говорить, у нас про Печору. Блин. Ну ничего, сейчас дожди пошли, вода пойдет. Налима-то из-за этого и не было. Я сколько смотрел, его одного налима только заколол в этом году. Да. Одного, где-то на 2-2,5 вот попался и все. А сколько сплавлялся, нету налима. Воды мало получается, а Да, и местного она теплая, и он ушел в яму, вниз, Да. видать, скатился. да, в Блин. глубину. Сейчас вот вода поднялась, вода холодная, сейчас он будет подниматься опять. Сейчас вон продольниками наставить и будет попадать. На живца, да, только надо этого озерного голяна вот поймать бы как-то вот. Потому что или ерша. Малька сразу этот возьмет. Язь. Он порвет его. Ерша-то много, так что можно поймать. Ну, ерша это если только типа мелким редишком что-то такое. Или на червяву можно половить. А продольники не взяли так? Можно было бы, конечно, поставить. Да, Груза вот есть? видел, вот у меня эти, как его... Жерлицы.
Жерлицы. Штук 20, наверное. Типа Зимой. кружки? Ну, зимние. А, Нет, они зимние. у меня как они привязываются к этой палке. И когда щука дает, Ну. штук 20. Ну такие можно туда в курью поставить, несколько штук веткам привязать. Ладно, посмотрим. Ладно, друзья, хорош болтать. Небольшой перекус и Да. на речку. И рвем когти.